Меня зовут Игорь Бажува, я главный редактор газеты Вести и руководитель холдинга Multimedia Invest Group. Сегодня нашу редакцию вновь заблокировали силовые органы и вновь во время предвыборной кампании. Сегодня в 10 утра в нашу редакцию ворвались около 40 сотрудников службы безопасности Украины. Многие были в масках, предъявив постановление об обыске. Они полностью заблокировали все помещение, никого не впускают, никого не выпускают. Фактически деятельность редакции по подготовке очередного номера газеты «Весе» заблокирована. Кроме того, они изъяли сервера, на которых находился наш сайт. Соответственно, сайт тоже заблокирован, но мы ведем работы по его восстановлению. Думаю, что завтра с утра мы уже выйдем в эфир. Наконец, они ворвались на типографию, где мы печатаемся, тоже проводят там некие мероприятия. Вероятно, ставят свою целью заблокировать печать нашего издания. То есть все эти действия они показывают, что речь идет не об обычном уголовном деле, которое можно расследовать путем э, выемки документов, некой там работы с, с нашим предприятием, как это обычно делается в нормальных условиях. А речь идет именно о э, блокирование деятельности нашего издания. Претензии власть к нам подъявляла уже очень давно, и не нравилась наша независимая позиция по освещению событий в стране. Первоначально была попытка блокировать нашу деятельность через налоговую администрацию, однако дело, которое было против нас состряпано, к настоящему времени практически уже развалилось. Затем были попытки силового воздействия, когда банформирование разнесло в центре Киева нашу редакцию и до сих пор никаких нормальных следственных действий по этому поводу не проходит. И теперь, когда они видят, что это нас не испугало, мы продолжаем свою работу свою работу, они упустили ход СБУ. Но я хочу сказать, что в 21 веке заблокировать средства массовой информации невозможно. Тем или иным способом мы все равно будем выходить и все равно будем доносить правду э, до людей. Э, я уверен, что мы выстоим в этой борьбе и очень надеюсь на вашу поддержку. Э, что нам инкриминирует СБУ? там есть статья 110, это призыв к нарушению территориальной целостности Украины, если я не ошибаюсь, такая формулировка. Нам удалось узнать, на основании чего они пытаются нам эту статью инкриминировать. Речь идет о трех статьях, которые выходили еще в одну, две в апреле и одна, если не ошибаюсь, в июне или в начале июля по поводу ситуации, которая была в Донбассе. То есть это были обычные репортажи из тех мест, где э, мы, мы поднимались сепаратистские движения. И, соответственно, мы описывали ситуацию, давали мнение ну, людей, давали в том числе там, и, э, то, что говорили лидеры так называемых э, народных республик ДНР и, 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 и ЛНР. То же самое давали и продолжают, кстати, давать практически все средства массовой информации Украины. Никаких там призывов от нашего имени к нарушению территориальной целостности не было мы просто описывали то что происходило то что то что мы то что наши корреспонденты видели своими глазами по такому по такой же статье при желании можно привлечь любой украинское СМИ которая освещала хоть как то события с той стороны линии Ефронта. То есть, так или иначе, везде там были слова сепаратистов и сторонников, что они думают делать дальше. Поэтому это придирка, повторюсь, которую можно предъявить практически любому, любому украинскому СМИ при желании. И ничего общего с сутью, то есть, статьи Уголовного кодекса, которые нас обвиняют, она не не имеет. Но обращает на себя внимание другой, несколько курьезный факт, о том, что обыск нашей редакции случился буквально на следующий день, после того, как у нас в газете вышла статья о том, что дочь главы СБУ Наливаченко живет на Манхэттене. Это может быть, конечно, просто совпадение, а может быть и не просто совпадение, но сам по себе факт достаточно примечательный.